Что необходимо делать при длительном затянувшемся кашле? Первое – это общие клинические анализы, общий анализ крови и биохимический анализ. Обязательно сделайте ЭКГ и УЗИ сердца для исключения заболевания сердечно-сосудистой системы. Функцию внешнего дыхания и рентген легких для исключения заболевания дыхательной системы. При необходимости обратитесь к врачу. Врач дополнительно назначит обследование органов пищеварения, это ФГДС, а также в сложных клинических случаях врач может назначить проведение бронхоскопии в условиях стационара. Не забывайте также сделать УЗИ щитовидной железы, и если у вас есть признаки аллергии, обратиться к врачу-аллергологу для проведения дообследования. Обращайте внимание на ваш длительный кашель. Как правило, это симптом какого-либо заболевания. Необходимо обязательно обратиться к врачу и пройти обследование.